Но я бармен с 18 лет, и мой путь в эту профессию начался на море. У каждого напитка, у каждой бутылки своя история. И ты, как бармен, должен знать историю практически каждого напитка. 3 месяца с переломом лежал, бар меня ждал. Бармен – это очень важный человек, который должен видеть все, что происходит в зале, контролировать все эмоции. Бармен – это очень важный человек, который должен видеть все, что происходит в зале, контролировать все эмоции. Бармен всегда находится здесь, за барной стойкой, но видит все и знает все, что происходит в баре. Чтобы стать барменом, нужно хорошо общаться с людьми, понимать то, что ты имеешь, с чем работаешь, знать, как люди мыслят, чего они хотят получить от сегодняшнего вечера. Кто-то пообщаться, кто-то выпить, расслабиться. Какие-то люди не любят общаться. Они просто хотят сесть, посидеть, загрузиться в своем мире, а кто-то хочет прям пообщаться, повеселиться, потанцевать, возможно, выпить какой-то горящий коктейль или классический, охлажденный какой-нибудь. В общем, разные люди, разные вкусы, бармен должен все это учитывать. Но я бармен с 18 лет, и мой путь в эту профессию начался на море, в ночном клубе. Я попал в ночной клуб и сказали: о, симпатичный, высокий парень, давай мы тебя сделаем барменом. Я говорю, мне нужна какая-то работа. Я думал, может, охранником, физические данные позволяли. Они говорят, нет, симпатичный, высокий, сделаем тебя барменом. Будем обучать, и около 14 барменов со всей России обучали меня, каждый своему. Кто-то по посуде классической, кто-то по коктейлям, кто-то по тропическим. То есть каждый давал какие-то определенные знания, и так я что-то для себя от каждого бармена, который меня обучал. Спасибо им большое за то, что они вложили в меня столько знаний. Вот сейчас я очень востребован. Девять лет я уже в этой профессии, и, конечно же, за это время у меня есть какие-то свои рецепты, свои интересные коктейли. Один из них я для вас приготовлю. Попробуйте. Есть бармены, для которых это хобби. Любят атмосферу за баром. Есть, которые относятся как к профессии, серьезно знают миксологию, знают классику, постоянно прогрессируют во флейринге, в разных направлениях бара. То есть ты можешь относиться к этому по-разному, но бармен – это очень круто. Я люблю это все. Мне нравится атмосфера, мне нравятся гости. Где-то мне хочется совершенствоваться, где-то я уже, допустим, остановился, да, в развитии и смотрю на том, что вот как я есть, и так и работаю. У меня уже есть свои стажеры, которые пытаются, как и я, в 18 лет стать барменами. Пытаюсь передать им знания, объяснить, что для начинающего бармена важно знать все. Знать посуду, знать алкоголь, знать гостей, всегда их приветствовать, хорошо с ними общаться. И, бармен должен хорошо общаться. Они вроде стараются, все запоминают, работа идет.
у каждого напитка, у каждой бутылки своя история. И ты, как бармен, должен знать историю практически каждого напитка, его основания, с чего он сделан, как он. Нюансов очень много. Например, ты когда делаешь коктейль, ты максимально его изучаешь по консистенции. Сахар, лимон, 40-градусный компонент, ликер. Все нужно, то есть соблюдать пропорции. Есть классика, есть определенная классика, есть коктейли, которые относительно молодые. Бармен, я считаю, должен быть в первую очередь общительный, старательный, потому что без старания ты все это не запомнишь, не выучишь. И, ну, конечно же, сильный, да, бутылки. Любить обязательно надо то, что ты делаешь. Если ты будешь любить свое дело, любить бар, в котором ты работаешь, то все получится, все получится. Ну, несмотря на то, что профессию бармена считают романтической профессией, такой из анекдотов, рассказов, историй, есть свои недостатки. Например, бармен всегда возвращается поздно домой. И у некоторых барменов, возможно, бывают проблемы в семьях из-за этого или какие-то, ну, в общем, проблемы. Но моя семья привыкла, моя семья нормально к этому относится, потому что с 18 лет это так достаточно долгий срок. И они как-то свыклись, уже там ждут меня, где-то оставляют записки на холодильниках. В общем, такие истории. Ну, как провожу свободное время? Ну, если не на работе, бывает, что свободное время тоже на работе провожу. А так, конечно же, футбол. Вообще хотел стать футболистом, если бы не бар, то футбол, ну, шутка, не получилось просто стать футболистом, но зато получилось стать барменом. Ну и это отлично, ни о чем не жалею. Ну, в футболе не получилось из-за травм, получил травму и все, в общем-то, на этом профессиональная карьера закончилась. А бар всегда меня ждет, даже после травмы. Это реальная история. Я 3 месяца с переломом лежал, бар меня ждал. Здесь все говорили, поскорее вернись. Где ты? Я поломал голеностоп на любительском турнире, опять футбол, в общем-то. И звоню на работу такой, ребята, типа, я в больнице. Что случилось? Ну, меня несколько месяцев не будет. Что? Ты не выйдешь на работу, Артем? Я говорю, 3 месяца. 3 месяца ребята работали без меня, ну, все хорошо. Вернулся, теперь мы все вместе.